Сьогодні програма Легенди Запоріжжя звертається до фольклорної спадщини народу, що залишив свій слід і в нашій крові і в ландшафті нашої країни. А говорячи про скіфські легенди, якими б неймовірними вони не були, пам'ятаємо, в їхній основі скоріш за все лежать реальні історичні факти, навіть якщо мова йде про міфічних істот. Так скажімо, історик Борис Рибаков звернув увагу на те, що билина про битву богатиря із чудовиськом на Калиновому мосту могла і справді. Відбутися Калинів міс через річку Смородину в російських казках і билинах з'єднує світ живих і світ померлих. За цією річкою мешкав Змій Гориничій знаходилася хатина Баби Яги. А на самому мості відбувається битва Героя зі Змієм, що є особленням битви добра і зла. известная сказка. Это, прежде всего, значит, в основе лежит борьба человека с мамонтом, которого загоняли в эти ловчие ямы, прикрытые тонким хворостом. И, между прочим, казалось бы, когда мамонты? Ну, 12 тысяч лет тому назад. Но дело в том, что сказки рассказывали не родители своим детям, а, как правило, дедушки рассказывали своим внукам. Учитывая, что одно поколение это где-то по демографическим, по данным, это продолжительность жизни, поколения 30 лет, то есть когда человек достигает 60-летнего возраста, к нему на смену уже приходят 30-летние новые люди, вполне самостоятельные, дееспособные и так далее, то в принципе вот. У нас 12 тысяч лет – это 45-50 поколений отделяет. Если считать не от детей, то есть не от родителей к детям, а от дедушек к внукам. То есть это буквально, так сказать, произошло сравнительно недавно. Так что в большинстве сказок есть какое-то рациональное зерно. Між іншим схожих висновків дійшов біолог та мисливець за чудовиськами Пат Спейн, коли полював в бразильській Амазонії за Мапінгуарі хижим одноуким монстром з пащі на животі. Чи не дійшов висновку, що в основі легенди про цю потвору лежить пам'ять про велетенського лінивця, що мешкав на цих теренах у прадавні часи? Якщо, скажімо, кожен чоловік тут представляє покоління, Я вернувшись на півтора покоління назад, окажусь в епохі Второї світової війни. Если вернуться на 8 поколений назад, то я окажусь в том времени, когда европейцы впервые ступили на эту землю. А если вернуться поколений на 20 назад, я окажусь в средневековье. То есть, как видите, несколько рассказов. И вы уже в том времени. Коли нині виміршої животних бродили по цьому лесу. Однак повернемося до скіфського фольклору. Відомостям про нього ми у першу чергу завдячуємо батькові історії Геродоту. Одне з центральних місій його текстах посідає війна греків з персами, під час якої відбулася легендарна битва Трисо Спартанців у Фермопілах. Геродот поставив за мету самому побувати у цих місцях і зафіксувати почуті там історії. Поскольку Ерадот был, жил в конце V века, а война это состоялась где-то в конце VI века, то есть между Еродотом и этой войной уже прошло где-то сто лет. Понятно, что трансформировалось во многом восприятие этих событий. Вот. Но Еродот, он в своей книге, в предисловии своей книги, большой, огромной, книги он написал, что верит он или не верит в то, что ему рассказывает, он считает своим долгом записывать все. И вот это его повествование о скифах, о каких происхождениях, о войне Дария, является вот таким смешением исторического предания, а то есть более-менее точного ну, несколько переделанного, подлинного так сказать, пересказа событий и вот исторических легенд. Возьмем, например, вопрос о происхождении скифа. У него есть две версии, две легенды. Одна, видимо, более ранняя, согласно которому скифы происходят от первого человека Таргитая, и э, дочери э, реки Борисфен, то есть Днепра. Вот тогда родился, значит, э, сыновья Липаксай, Арпаксай, Калаксай, которые положили потом э, объединению Скифов начало племенам различным. Другу більш пізню легенду ми не раз оповідали у нашій програмі, адже її дію краєзнавці переносять на одну з прибережних печер Хортиці. Вона сповіщає про змійного красуню, яка вкрала у гракла коней, поки він спав. Зайшовши до печері зі схованими тваринами, і почув від дівчини пропозицію мовляв, поверне коней, якщо він проведе з нею ніч кохання. І нету радять сунов'явніту дітей. Значит, она эту тайну не выдаст. Родилось у нее три сына, один Скиф, другой Елон, третий Агафирс. И, значит, она ему указала, он пошел со своими быками куда-то, а потом оставил свой лук, пояс чашей. Вот, и сказал, кто сможет натянуть мой лук, если на ней, кто может вот, поясаться моим поясом, тот останется, значит, здесь царем этой земли, а другие должны уйти. Вот, и сумел это сделать только младший скиф, а агафирцы и Елон вынужден был уйти. Почему это более поздняя легенда? Потому что ну, Елон и Агафирцы это по Геродоту это племена степной территории Украины. То есть это, вероятно, ли все эти легенды они обосновывают политическое единство на раннем этапе вот, э, если не, не было каких то так сказать, э, других ну скажем там, э, на чем строится государство или на религии или на общности языка да? а тогда в то время на э, единственным основанием э, единства вот, населения было происхождение от общего предка. Если вначале к Таргитаю сводились все только кочевые племена скифов, собственно, то здесь уже, значит, к этому э, который аналог Таргитая, и, и богиня, это тоже такое существо, связанное с водой, то есть более поздний вариант дочери Борисфена, а вот уже, значит, сводятся не только кочевники, скифы, которые выступают под общим названием Ну, скіф, ну, і лісостіпний ресиссіпнипліна влада царів була сакралізованою, підкреслювалося не лише походження від борисфена чи змійнової богині, а й те, що володарювання дане вищими силами і порушити такий порядок означало піти проти їхньої волі. Скіфи не були винятком в цьому. Такі ж мотиви зустрічаємо у давньому Єгипті і у значно пізніших культурах. Є дуже велике кількість Бляшек, где изображен Скиф, стоящий с рогом для питья, перед лицом восседающей на троне женщины с зеркалом богатому наряде. По всей вероятности, это верховная скифская богиня, которая, значит, вот передает власть этому новому э, царю. Ну что тут говорить, даже Николай II, последний русский царь, был помазанником Божиим. Его не потому он стал царем, не, вернее, он стал царем не только потому, что он был сыном, наследника, но потому что он коронова, при короновании был, так сказать, освящен его титул царский. Он стал помазан избранником Божьим. Это, конечно, все играло роль как и позднее идеология любая, в принципе. Между прочим, про верховную богиню скифов на имя Апи. Апі була богиною землі і води. Скіфи зображували її у вигляді жінки з ногами, що переходять у змі або у пагони рослин. Вона була також володаркою підземного світу, куди потрапляли усі померлі. На деяких зображеннях богиня тримає в руці людську голову як символ свого загробного володіння. Зі статті скіфські боги. Ними цікавими були і інші представники пантеону. Верховним. С Скиф, э, Богом был э, Бог Папай. Ну сами можете, э, с чем это перекликается. Папай. Фрукт. Нет, какой фрукт. Папа. И смотрите, латинская патер, да? Немецкая фатер, английская Фазер, Это все же один корень, да? Это индоевропейское это, кстати, название отца, батюшки, папы, того, кто дал жизнь. Верховной богиней была Апи, это богиня очага. Ну, понятно, не только очага домашнего, но и очага общенародного. Вот. Была богиня Табити, часто Геродот их э, называют греческими, э, имена, э, именами приравнивают этих богов. Почему? Потому что функции были схожи. Вот Папаев, например, его функция схожа очень с Зевсом греческим. Это бог-громовержец, верховный бог, да? Вот и так далее. Гайтасир, схож с Аполлоном, бог войны, он не называет скифского имени, а называет Аресом, ну как греки называли бога войны. А, да, это бог, который не имел человеческого антропоморфного облика, это был старый заслуженный меч, который водружали на такие большие-большие холмы из хвороста и которым поливали кровью каждого сотого пледника Скифа, чтобы продолжал он жить живой кровью. Вот. Нептун, как ни странно, был только у самой привилегированной части скифов богом. Казалось бы, ну причем здесь морской бог, да, степнякам. Но дело в том, что, вероятно, в данном случае он не понял, это был бог коней быстрогривых, быстроногих. Они же тоже подобно морскому прибою, да, когда вот скачут табуны и прочее, прочее. А кони у Скифовых, да и вообще у кочевников, это был не просто средство передвижения, это был боевой побратим, который Мог унести от погони, мог раненого вынести из боя. И все легенды, все вот предания устные, фольклорные, сказания о героях, всегда описывают этого крылатого коня, который, значит, был настолько быстрым, что, значит, ему приписывают наличие крыльев, который грыз в коня противниках, в схватках. За час свого був йому вовірні. Тому і скіфи і інші кочівники коней же своїх дуже багато украшали. Не дарма кінь посів особливе місце світогляді скіфів, як зазначає дослідник на сайті про Україну. Ця тварина вірний помічник героїв і богів. Божество грузин в індоєвропейській міфології виявлялося лицарем змієборцем на коні або ж на бойовій колісниці. Скандинавский Один мав восьмиголового коня Слейпня. Кинь Египта был посредником между святами живых и померых. А теперь посмотрим, что... какие еще есть легенды, ну например о котле Арианта, а был такой по ерадоту царь Ариант, который решил выяснить сколько же у него в орде людей. Считать было сложно, по пальцу, пальцев не хватит. И тогда он приказал каждому воину принести по наконечнику бронзовому стрелы. Когда они принесли, значит, их переплавили и вылили, значит, вот котел. И называют его размеры, этого котла не Сколько-то амфор он вмещал. Вот были попытки современных ученых, учитывая вес наконечников разных, разных типов, учитывая емкость амфора, амфоры были тоже разного емкости, там, предположим, иерархийские, синопский и так далее, у них объем отличался. Это получается, котел такой должен был быть, ну, начиная примерно высотой, э, до второго верха второго этажа или более понятно что такое котел отлить в то время не могли это больше чем царь Колокол. вот значит что это на самом деле это опять таки легенды, которые обосновывает единство вот скифского народа почему потому что котлы это был символ кормления э, вот, ханом царем кочевым своего подвластного населения. Он их кормил не в том смысле, что он варил на всех, то есть в каком-то большом котле, а он организовал набеги, контроль над торговыми путями. Ведь качельники жили в основном, честно говоря, тем, что сейчас называют рэкетом. І справді, у багатьох великих курганів знаті, розкиданих по степу, археологи нерідко знаходять котли різних розмірів, що підкреслює, це не просто посуд, а символ ось цього годування скіфської спільноти і в першу чергу, звісно, вояків. Наприклад, хан Кончак Кончак був такий могучий хан. Каднуве це герой, один із героїв полку, а слова полків ігорів. что он мог перенести свой котел через Сулу. Понятно, что он не таскал бронзовый там или железный котел через Сулу. Вот. Это значит, что он мог провести свою орду через Сулу, которая была границей на левобережье между степью и э, владениями уже древнерусских. То есть это вот этот рассказ о котле Арианте, Арианта, это не рассказ о подлинном котле. Они ему рассказали просто вот, что этот котел – это символ э, единства, потому что в нем содержится частичка каждого скифа в виде этого наконечника. В історії про війну з Дарієм лежить історичний переказ. Фантастичного там немає нічого. Однак деякі неймовірні деталі все ж зустрічаються. І в першу чергу вони стосуються перебільшення відомостей про військову силу. Єродот пише, що значить, от йому скіфи говорили, що Єрадот Дарій Торси в скіфі во главі 700 тисячного війська. Ну, ви представте себе, що таке. 700 тысяч воинов, да? А учитывая еще обозы снабжения, даже если по минимальным нормам, э, там сколько то э, приходится грамм, крупы на каждого воина, воды и так далее, и так далее в походе персидском, этой же нормы известны. Это нужно было только обоз где-то э, длиной в этих телег растянулся бы на сотни километров. Такое войско бы только часть бы достигла, предположим, Днепра, а другая часть еще только отодвигалась от Дуная. То есть это огромная такая змея. Конечно, в настоящее время это бы войско двигалось не единой, так сказать, такой змеей, а различными параллельными маршрутами. Ну, во-первых, Дарий и незнакомой абсолютно местность, а во-вторых, для того, чтобы э, двигаться параллельно, нужно было иметь связь между различными частями своей армии, вторжения. А какая тогда связь была соответствующая? Значит, ну, в лучшем случае, курьеры, которые могли скакать туда-сюда. Вот. Но дело в том, что еще же скифы вокруг кружились, которые засыпали колодцы, которые нападали на тех э, персов, которых высылали на заготовку продуктов, на поиски воды. Вот. То есть это было весьма затруднительно. Поэтому, скорее всего, они должны были двигаться вот такой одной колонной. И понятно, что тут о 700 тысячах речи не может быть. Ця цифра виникла не випадково. Скіфам важливо було завищити кількість воїнів свого супротивника, щоб возвеличити власну перемогу над ними. Саме тому військо Дарія виросло ледь не до астрономічних розмірів. В переказі про цю битву можна знайти один казковий момент, що відбувся біля річки Уар, яка, ймовірно, є або сучасною біточною, або Бердою. Саме сюди скіфи загнали військо Дарія. Это была тоже стратегия, стратегия непрямого воздействия. То есть вначале уморить, вот как Кутузов, французов, вначале уморил вот этим бесконечным маршем по разъёмной земле. А вот использовали впервые, вот как нам известно, это скиф. Когда силы уже его иссякали, то скифы построились для последнего боя. Ну, чтобы полностью решить этот персидский вопрос раз и навсегда. Ну и персы, естественно, начали вести приготовление к решающему сражению. И тут, как пишет Еродот, перед строем э э э э э э э Скифов пробежал заяц. Они, не обращая внимания на персов, значит, все помчались, охотиться на этого зайца. После чего сказал, чого Дарій сказав, що совершенно не ставят ни ні что, увірени в своїй побіді і бистренько начав. Схожу історію з Зайцем В'ячеслав Морзін зустрів в одній з книг архімандрита православної російської церкви Якімфа в міру Микити Бічуріна, який, знаходячись із християнською місією в Китаї, записав чимало тамтешніх легенд, переказів та казок. першому Томі Гунний. Хунну, вернее, это предки вот этих хуннов, которые потом появились в Европе. Выстроились тоже для битвы с китайцами. И перед строем Хунну пробежал заяц. И они тоже все, значит, ринулись в погоде. И вот так возникает мысль, что у кочевников был какой-то свой образный язык. Может, они этого зайца отловили еще до этого потом там привезли в мешке в каком-то кожаном или как-то привезли и в нужный момент выпустили и также игуны то есть это был понятный кочевникам язык жестов язык символов Значит, нам на вас наплевать мы вас не считаем достойным противником нам дороже охота за зайцем понимаете и таких вот перепелок очень много На цьому ми не завершуємо бесіду з В'ячеславом Мерзіним і у наступному випуску продовжимо розповідь про скіфський фольклор, де серед іншого мова піде і про грифонів, напівлевів, напіворлів, відомих більшою мірою завдяки давньогрецьким текстам.